ездила, и на море ездила. Ну, чуть-чуть облегчение было, а окончательного выздоровления не было никогда. Ну, БАДы тоже хорошие, я не скажу, что про них плохое. Что-то бір жеріне әйтеуір жазылған, но астма на месте осталась. Мынаны ішкелі бері, первое то, что я почувствовала, у меня аллергическая астма. У меня каждое утро в 5 часов в ноздре наполняется гистамин. Я из-за этого не могу дышать. Просыпаюсь, иду, промываю нос несколько раз, потом только иду, опять засыпаю. Но бальзам дышкелі бері, самое первое, буквально через 3-4 дня, у меня прошло вот это состояние. У меня гистамин просто-напросто перестал выделяться. А аллергия у меня на все. У меня на бумажную пыль, на тряпочную пыль, на все. И поэтому у меня всегда с этой аллергией, а когда аллергический аллерген поступает в организм, гистамин полностью выделяет, забивает все бронхи, все легкие, ноздри. И поэтому вот эти свисты и хрипы. Сколько пьете? Пью всего с 5 марта. И вечером смарт еще? И вечером смарт, да, обязательно. А профессия вы кто? Я медик. Вообще. Я заработала это заболевание в медицине. У меня, оказывается, была аллергия на пары йода, но меня неправильная диагностика повлекла за собой неправильное лечение, и в результате мне сами врачи сделали мне астму. И вот я страдаю 42 года. Но я теперь вот это я почувствовала, и я поняла, что вот это, на этом я могу вылечиться. Я продолжаю пить и буду, и всем говорю уже, всем. Поехала в гости, я никому ничего не говорила, я сидела тихо, спокойно, просто разговаривала, мне дали тост, я сказала, и с племянниками сижу, разговариваю, они мне говорят: Розетия, у вас что? У вас хрипов нету? У вас это все прошло, вы же раньше не могли так разговаривать. Я говорю: да? Я потом тоже говорю: да, я говорю, лучше стало, перестали у меня хрипы, потому что я пью вот это. И вот так познакомила их, и они все такие в шоке. Давайте пойдем, будем пить. С какого города вы? Я из Тараза. Все, хорошо. Я из Тараза, да. Что? А в гости съездила в Бишкек, Кыргызстан. Там у меня моя хайнадежка, и с дочками, да, все племянники, и я к ним вот съездила, и там им рассказала все и подписала даже.